Що таке марафон? По-моєму, ніхто і ніколи не зможе відповісти на це запитання. Тому що марафон неосяжний, як і все прекрасне. Так, марафон прекрасний, але також і жахливий, уродливий, і ще багато епітетів можна додати. Це радість і сум, перемога і поразка, надія і розчарування, торжество і біль. Кожний марафон непередбачуваний, неповторний, незрозумілий. До нього можна лише доторкнутися, відчути, придивитися, але зрозуміти, це недоступно розуму людському. Чим притягує марафон? Загадка, ніхто не знає. Який ваш особистий рекорд? Скільки ви пробігали за один пробіг? Ну, за один пробіг я два рази фінішував в Одесі, пробігав по 100 кілометрів. А что такое надмарафонский пробег 100 километров? Это как бежать, бежать, потом еще, может, сплять, відпочивають, обедать, я знаю. Ну, конечно, за один раз 100 километров преодолеть просто без остановок невозможно любому человеку, даже выдающемуся мастеру, в том числе и мы. Мы не считаем себя спортсменами великими. Поэтому, э, ну, в течение вот в этом году я пробежал 100 километров за 9 часов 35 минут 39 секунд фиксированное время. Ну, очень много затратил на остановки между кругами. Нужно было пробежать 22 круга. Вот. А какой световой рекорд? Ну, мировой рекорд 6 часов 15 минут там и еще несколько. 26 секунд, по-моему. Я, обачаюсь, 100 километров за 6 часов с копиком. Да. Ну, это если ну, простому человеку представить, то можно так сказать, что нужно ехать со скоростью примерно 16 км в час на велосипеде без перерыва. То есть вот представьте себе, что человек проезжает в час 16 км на велосипеде. Это довольно-таки приличная даже для велосипедиста рядовая скорость. А цены самокатывание? В какой-то мере да. А для чего это? Вот, это необъяснимо. А вы спробуйте. Я, ну, могу объяснить. Ну, вот в этом году до 50-го километра я еще бежал, ну, более-менее уверенно, можно сказать, с каким-то ну, нормальным настроением. А вот после 50-го до 60-го, это как был, как бы, штиль, вот у моряков называется, или мертвое время. Уже и на топчаны смотрел, и по сторонам, думаю, лечь, бросить это все дело. А потом все-таки настраиваешь себя, преодолеваешь этот барьер. И вот я уже когда 60 пробежал, уже чувствую, а меньше марафона осталось до финиша. То думаю, нет, добегу в этом году. Хотя два раза я сходил в Одессе. Ну там другие э, задачи стояли. Не чисто 100 километров пробежать, а подготовиться лучше к марафонам. Поэтому не бежал специально 100 километров. В этом году, вот, правда, очень тяжело было. И погода нам не сопутствовала. Сильный встречный ветер был. Но, тем не менее, вот, поиздевались над собой. Саша, ну я вот, я понимаю, что такое бегать футбол. Мы с вами разом играем в футбол. но ну, там эмоции, а тут, может быть, это же монотонно, 100 километров, ну хай не 100, хай 50, бежишь, бежишь, километр на километр схожий, как блазнят, не? Ну, в какой-то мере, да, О, ты прав, потому что, э, да, в какой-то момент начинаешь зацикливаться, даже вот, э, меня Анатолий Калинин всегда говорит, ты опять считаешь, вот я, например, во время бега считаю, за сколько я пробегаю, там, километр, два, три, у меня как вроде арифметика в уме понимаете? Поэтому, ну, каждый человек на чем-то настраивается. Да, очень тяжело, монотонно, но потом вот, что ли, будущее преодоление себя, как бы сказать, что ты вот это можешь сделать и сделаешь, вот настраивает все-таки на борьбу, на такую серьезную борьбу с самим собой, конечно, не на борьбу там. С кем-то или а вот, с расстоянием там, и так далее. Со своим, ну в какой-то мере даже не всегда здоровый ходишь на старт или недостаточно хорошо отдохнул. И это борьба, это постоянная борьба. Саша, а все-таки вот коротко-коротко, 15-20 секунд, все-таки что такое марафон, что такое биг для вас? Ну, для, для меня сейчас это уже, от, ну, может избитая, конечно, фраза, это для меня образ жизни. Я сейчас, если пропускаю от, тренировку, допустим, ну по каким-то причинам, вот, то кажется, что что-то в этот день не сделал, важное не сделал. Сколько вы пробегли за останний час? Ну, я такой учет, может, недостаточно точный у меня есть. Но ну, в этом году я заканчиваю первые 40 тысяч километров вокруг экватора. за Ну це за, який час? Ну, это за 10 років буде. Я хотів э, к сентябрі, э, коли у мене ровно 10 років моєї бігової практики. Ну немного не дотягує, тому фініш буде десь к ноябрі ну, Я знаю, що поштовхом для заняття Івана Миколаєвича, марафону, стало те, що в нього проблеми з здоров'ям було. Ну от ти, наскільки я знаю, ну немає таких проблем здоров'ям. і Все-таки почав бігати. Чому? Ну, наступил такой период, вот, э, я играл ну, постоянно в футбол, пусть не на профессиональном уровне, ну, как говорится, на любительском, для себя тоже, за цех очень долгие годы играл. А потом вот наступил какой-то момент, все-таки, ну, более, ведь футболу больше летом время уделяешь, зимой в те, в те годы меньше мы занимались. Вот, поэтому вот, нужно было куда-то свои ну, вот, физические кондиции что ли, э, определить. И тут я, к счастью, познакомился и с ребятами, вот, с Ельмияровым, основателем нашего клуба. И, к счастью, я говорю, я познакомился, и меня начал бег увлекать. Хотя я о марафоне читал еще с 1983 -го года, и у меня такие были какие-то мысли. Вот интересно, марафон 42 километра. А возможно ли это? Вот. Ски, вывелось можливо. Да, ну а сейчас у меня вот э, неофициальных и официальных стартов э, порядка в марафоне я. Э, ну, уже 20 марафонов примерно преодолел за эти годы. Не всегда выходишь как, э, вроде вот как на праздник. Не, неправда, приходишь иногда и очень уставший. Но знаешь, что тренировка принесет определенную заряд бодрости. Не всегда ты приходишь после тренировки, ох, все, я в великолепном состоянии. Нет, все равно уставший, но заряд бодрости получаешь. Это вот, это жизнь, и это сейчас уже необходимо. Ну, в ближайшее время планы не расставаться с бегом. Вот и один из выдающихся марафонцев сказал, когда пробежал марафон, сказал: "Боже, какое мучение, какой ужас!" Но ну, я вот эти слова отнес бы ну, на те старты, которые мы с Иваном Маруком стартуем на 100 километров. Там тоже такие э, слова приходят на ум. И, не... и все-таки бежите? И все-таки бежим он. Ну... Дистанция классичному марафону 42 километра 195 метров. Світовий рекорд серед чоловіків належить багай на день Сіма Ефіопія. 2 години, 6 хвилин, 50 секунд. Тобто 1 кілометр він в середньому пробігав за 3 хвилини. Антолія, а що б ви рекомендували от якомусь ледащу, який зараз лежить, дивиться нас і пивце попиває? Що б ви порадили цій людині? Кому Як може... почати? Кому-то, може, продовжити треба, кому-то треба бросити різко і к нам приєднатися. Ну, лень, матушка, знаешь, дуже важко боротись, по собі знаю. Так, лень у всех есть. Лень на дачу ехать кому-то, кому-то лень на рыбалку идти, мне лично туда не затянуть меня. Кому-то в шахматы интересно играть. Я не могу, у меня от этого волосы последние дымом встают. Как это, сидеть 2-3 часа? Не могу. Мне надо шевелиться, двигаться, бегать. От бега радость получаю. Как это? Радость, задоволення, от бега? Да. от каторги, от цієї? А почему каторга? Я бегу, слушаю соловья, которые поют сейчас, бегу, цветы вижу, с другом разговариваю, делюсь впечатлениями о сегодняшней работе, о вечернем развлечении, каком-то удовольствии, которое я буду получать. И окончательное удовольствие получаю, когда душ, холодный, тишина в квартире, там, меня никто не тревожит, я моюсь, отдыхаю. А сколько вы пробегали за один раз, наибольшее? За один день набирал 81 километр за один день. В прошлом году, когда, в позапрошлом, когда мне 42 исполнилось, я 42 пробежал ради дня рождения, вот километраж. Набрать сколько угодно можно, 30-40 километров, это просто. Но ну, а спробуйте все-таки пояснить, что відчуває людина. Я понимаю, это важко сделать, но все-таки, что відчуває людина, когда он пробежит, например, 80 километров? Одна в том. Усталость. Если задача, цель есть какая-то, то радость от того, что я выполнил эту цель. А цель устать, почувствовать. Вот мы, когда я 80 километров набирал в пробеге Полтава, Комсомольск, я старался побывать вот те, кто люди в грязи, в снегу, там, ползли под канонадой какой-то, там, под прицелом. Они испытывали там какие-то трудности, преодоления, преодолевали себя. Вот и я преодолеваю, мне тяжело, ноги не сгибаются, я преодолеваю, потому что цель у нас поставлена поставить себя на место тех, кто воевал. Как-то пройти их дорогой. Вот там цель была устать до невозможности. Я уставал. Мозоли, кровь, пот, слег, глаза вот так вот выворачивают от усталости. Но это вот что-то я приблизился к чему-то. А, а, вы на ведете километраж? Сколько уже намотали? Ну, 28 тысяч я уже пробежал. Это у меня документально могу подтвердить. За сколько? Все записано. С 84 -го года записи веду вообще от спорта, от Общение со спортом, так точнее. Волейбол, футбол, баскетбол, там беговые, все, все виды беговых. Гимнастика. Ну, солнышко когда-то крутил на перекладине. Там подъем. Ну, два года назад я за месяц подготовился, 30 раз подтянулся. Доказав ну, своей семье, что еще я не совсем. А бывает так, что вот не хочется идти на пробежку. Очень часто. И что тогда? Выхожу. Заставляю себе. Часто заставляю. Но, но не, <связь> не через силу. Когда уже совсем не хочется, ложусь и телевизор смотрю. А в среднем за один тиждень сколько пробегаете? От 50 до 120 километров. В зависимости от того, какой период. Подготовительный к соревнованиям один. Потому что мы, в принципе, живем не только вот этими беговыми тренировками, которые проводим регулярно, а живем подготовкой к какому-то празднику. А праздник у нас соревнования марафон, 20-30 километров. Любые соревнования – это праздник. Вот мы к нему подходим как-то, к этому празднику. Как раньше, к 1 9 мая готовились транспаранты, пешим технику, готовим людей, там штудируем флаги и прочее, прочее. Вот и мы так потихоньку там новые трусы купил, новые кроссовки, новые. Это потому что мне там марафон через неделю, через две, через три месяца. Так. А это правда или нет, что когда человек пробежит определенную километров, все-таки вырабатывается, вы называете это эликсир радости? Спробуйте пояснить, что это такое? Ну, это не я объясняю, это наука доказана, что у людей, которые занимаются цикличными упражнениями, в том числе бегом, у них действительно вырабатывается фермент, который приносит радость. Да, бежишь, я после 5-7 километров в уме пою. Ну, бегу и пою, хотя в это время разговаривать могу, но у меня какая-то мелодия звучит, там песни, слова Не, вспоминают. Ну, я знаю, есть способы, и можно за короткий час отримать этот эликсир радости. Бег, бег во всех удовольствиях помогает. И дополняет? Дополняет, естественно. Мужчинам советую. Если я начинаю говорить с людьми о, том, о пользе бега, Разговор вдвоем, втроем. Все начинают вспоминать свою молодость. Я уже говорил, что бег для меня возвращение молодости. Так все вспоминают, почему-то. Я в школе бегал, я в армии бегал, я там прыгал, я баскетбол играл. А что сейчас? Времени нет. Так у меня его тоже нет. Но для себя час надо находить. Обязательно надо находить. Один час хотя бы три-четыре раза в неделю. Чаще, не, нам чаще приходится, но не обязательно. Для начинающих три раза в неделю достаточно. Щоб почувствовать через пів через 7-8 місяців удовольствие від бега. Почувствуйте. Починайте. У Бостоні, Нью-Йорку і Лондоні біжать по 20 тисяч учасників. У Римі 50 тисяч. У Дели та Афінах по 75 тисяч. Біжать 90-річні. Є марафонці з пересадженим серцем, з вмонтованим стимулятором, їдуть на інвалідних колясках, біжать на протезах, сліпі змагаються з допомогою поводирів. Тамара Федоровна, ну добро, человеки бегаете, а чему вы? Это помогает сохранить форму, красоту, женственность. А какова ваша теженовая норма? Вы знаете, я раньше бегала систематически, сейчас последние два года немножко у меня в этом плане упадок, но сейчас начала опять бегать. Вот. Ну, Все-таки лень вас переборола. то Мы видели таких он, мужчин, которые перебороли лень. То, то Мы с вами схожи. Лень нас сдала, Так или нет? Нет, дело в том, не в лени. Дело в том, что у меня были такие причины, которые я два года не могла систематически бегать. А сейчас опять возобновила свои тренировки. А что такое бег? Что он вам дает? Ой, бег это такое объемное слово, что одним предложением не скажешь. Вот, это магическое слово. Вот, марафон. К которому стремятся все любители бега, которые начинают, например, там, с маленьких дистанций, которые в процессе тренировок, их физические, физиологические возможности возрастают, организм уже привыкает к таким нагрузкам, он может преодолевать все больше и больше дистанций. И каждый любитель стремится, вот как притягивает, будто бы его это слово, вот, марафон, вот такую это цель каждого любителя пробежать 42 километра, 195 метров. А все-таки, что людина чувак, когда она бежит? попробуйте нам так рассказать, чтобы кто-то сейчас на вас посмотрел, на такую струнку, женщину совсем молодую, и чтобы тоже кто-то захотел побежать. Смотря какую дистанцию бежать. Я бегала различные дистанции. На соревнованиях пятерка есть, пятерка, десятка, двадцатка, тридцатка. Марафон отличается между собой. Вот. Есть тренировочные бега, которые просто ты пробегаешь на тренировке, например, пробежишь 10-15 километров, даже 20. Ты, смотря какой план у тебя, или трусой ты бежишь, или у тебя то работа бежишь на скорость. Вот, если нагрузка небольшая, ты бежишь, восстанавливаешься, свои там отрицательные эмоции уходят в сторону. Вот, э -э чувствуешь после этого бега намного здоровее. Вот даже добегаешь, когда даже физически ты устал. Вот физически устал ты вот и, и, и вроде бы и, и мокрый и потный вроде бы вроде бы на лице кажется усталость но дело в том что а душа поет вот ты идешь вот закончил тренировку вот тело гудит от усталости а душа прям аж возвышается вот. ты идешь голову поднял повыше вот и гордость за себя что ты вот выходишь на дистанцию, вот, и что ты вроде бы сильнее и лучше других. Не, ну, по-моему, рекламная пауза по поводу користи бега у вас прекрасно вышла. А спробуйте сказать, как начать все-таки? Как сделать этот первый, может, наиважший круг? Дело в том, что я не просто начала бегать как любитель. Ну, просто начинаю я дело в том, что участвовала раньше в соревнованиях. у меня просто с детства я занималась и спортивной гимнастикой, потом занималась э, этим многоборьем и летним и зимним. там же есть дистанции и короткие, и длинные, вот. а потом перешла и на длинные, на длинные дистанции, потому что у нас организовался клуб любителей бега, вот. и я начала бегать длинные дистанции. Жел... ну все, все мы занимаемся спортом, бегом в юниоры, Но почему у нас такая традиция гарно что когда люди настябьше доросли, обувь из кофры животик завести и кучу хвороб. Ни в коем случае никаких животиков, никаких воробьев. Тут обегать надо, бігать, обязательно бегать. Это очень помогает в жизни, очень. Вот так что я советую всем. Вот. У нас в нашем клубе еще есть одна женщина, середницкая Ирина, которая систематически она достигла дальше больше уровня, чем я. Я пробежала два официальных марафона, и один неофициальный на тренировке, когда у нас был пробег с Полтавы в Комсомольск. А Ирина, она каждый день систематически бегает, так что и раньше она занималась, у нее даже есть звание кандидата в мастера спорта по бегу, в молодости она серьезно занималась, и сейчас по каким-то причинам она не смогла прийти. Ну, у нас в місті дві марафонки жінки. Хорошо, будемо сподіватися, що після цієї передачі і жінок, і чоловіків марафонців стане набагато більше. Людські можливості безмежні. Микола Сафін з Росії у закритому приміщенні за добу пробіг 275 кілометрів. Марат Желанбаев з Казахстану у пустелі Сахара за 24 дні подолав 1700 км, кілометрів, тобто в середньому по 72 кілометри за день. Иван Миколаевич, почему Вы начали бегать? Ну, пришлось по нужде, как говорится. Был болен и пришлось бегать. Бегал сначала так, побегал, побегал, потом решил марафон. Ребята пригласили в клуб и дошел до марафонского бега и даже больше. И сколько Вы набегали? На сегодняшний день, я бегаю 11-й год, 33 тысячи километров, уже 34-я пошла. Через год-полтора будет. Вокруг экватора. И какой який який был найдовший пробег? Найдовший пробег? Ну, пока 100 километров в день больше не бегал. І так... сколько вы били 100 километров? Ну, я уже трижды покорял это. 9,52 лучший результат 11,08 худший. Так що. это... В.М.Кулачев, вот э, Саша Брагилев, то... Э, вот он э, пояснив якось, что он чувствовал, когда пробил 100 километров, а что вы чувствуете после так такой пробежки? Это трудно объяснить. Там какая-то эйфория, радость, хотя тело все, ну не то его, оно больно, и это идешь, это ну сам восторг такой, когда тебя встречают друзья, обнимают там. Это неповторимо. Вот, как Саша Брагилев сказал, что, что это он мне стихи на эту тему написал и говорит. Э, а в глазах э, Булкин голос скрипучий, про те горы что ты не видал. Это он э, про одесскую сотку написал такие стихи мне. Вот. Это очень, ну этого не передать, это надо прочувствовать, можно в песне спеть. Вот. А завжди обожание выходит на дистанцию. Да ну, нет, конечно. Это перебарываешь себя. Есть с охотой бежишь, а часто очень ну, заставляешь. Вот первых один, два, ну три километра раскатываешься, а потом уже пошел, уже поет душа, идешь радостно. И сколько вы пробегаете за один тиждень? За тиждень примерно за неделю 120, 100-120 километров. И бегаете каждый день? Не, я делаю так, это через 7-8 дней один день отдыха, Это планированное. Ну, бывает не запланировано там что-то с ну, или что-нибудь, там, ну, какие-то непредвиденные обстоятельства. Миколаевич, а спробуйте загадать, вот после хворобы вашку было починать, сколько вы пробегали за день? Чи, может, проходили? Нет, я старался бежать, ну один-два километра, но ну, это нельзя было назвать бегом, это было так, это мешок сунется и все. Ноги болели, я бежал 7 минут километр. Сейчас я один 20... километр. Сейчас я двадцатку бегу по 4 минуты каждый километр. Двадцатку. А когда начиналось, быть, тело протестовало, тело не хотело таких навантажений? И душа тоже не хотела. И все-таки побегли? Ну, надо было. Я поставил цель, что буду бегать, чтобы уйти от болезни. Я ее добился, ну, где-то за полтора года я уже себя нормально чувствовал. И пришел на такой уровень, что я бежал 170 километров в месяц тогда. И это, Т... это нормально было для меня. То есть нацею от всех этих хворов вы выбрали бег. Люди выбирают, например, легко, там, дефицитные леки, а остальные деньги выдают. Бег, это, э, он дает э, работу сердечной мышцы. Мышца гонит это кровь. От, а саме лікарство це кров чоловіка. Може, у вас якісь дані були для фізичні для того, щоб почати займатися спортом? Все-таки я ж борець бувший, так що это... я в боротьбі я був... на боровся на високих уровнях. Добре, виходить, якщо борець, то можна бігати. А якщо, наприклад, горілку п'є з 15 років, пізно вже почати? Нет. Бігати можна з будь-якого віку, з будь-якого… с любого дня. Лучше всего с четверга начинать, потому что четверг, четверг это святой день для начала. Вот. А вообще-то это в любом возрасте. Вот я знал, знаю марафонцев. Это, вот Бейли Стоун из Англии 90 лет бежит марафон. За 5 часов. Вот. Вика Косова из э, Саратова, я тоже знаком, знаком, с ней, это, она в 9 лет уже первый марафон погорела. Так что марафон такой вид, что никогда не поздно бегать. А тем более оздоровительный бег, который не ставит целью там что-то достичь, это, это, можно и в 70, и в 80 лет. И вам Клач, вот вы кажете, радись, красиво, а кто-то вас дивится зараз, певца там попивает, а каже, ты бегай, бегай, я буду пиво пить. Вот я как раз вспомнил об этом, я когда в Одессе бежал сотку, там круги так на этот, накидываешь, вот, и так смотрю на горизонте судно, Владимир Комаров. Я так вспомнил, у меня один знакомый на нем плавал раньше. Ну, погиб в борьбе с водкой. Что ж. А я пока бегаю. Я знаю множество марафонцев на Украине и за рубежом. С сотнями из них я разговаривал. Считаю их мужественными людьми, всегда держащими свое слово. Но я не знаю ни одного марафонца, который хотя бы раз не сказал себе «Все, я сегодня бегу последний раз, больше меня на марафон не заманишь». И все-таки бегут. Через несколько часов после пробега уже планируют следующий. Такова жизнь марафонца со всеми ее взлетами и падениями. На тридцатом. Не надо падать духом, друг, держись. На марафоне не бывает сладко. На марафон, ребята, наша жизнь. На марафоне не бывает сладко на марафон, ребята, наша жизнь.